Десь е в обід завезли щебінь, завезли пісок. Ми е живемо в 11. Як мені ця територія, я, я не байдужа людина, щоб тут було озеленення. А не стояли кіоски по 24 квадратних метрів. Оці 28 чи 30 дерев своїми руками посадив. я. И сегодня пришел воевать, почему будут Сказал Сказали, пересадят. Ладно. По поводу размещения этих мафий. Мы выработали свои пожелания да, на основе э, законов, которые сейчас на данный момент существуют. Там все санитарные нормы, ДБН. Ну, Звуничные выборы. Да, да. Сделали им таблицу. И получается полтора месяца назад мы им отдали. Они сказали, что мы будем сотрудничать с вами. Так это все и на этом все закончилось. Громада хочет, чтобы тут ничего не было, чтобы тут была зеленая зона это решение сессии про заброну установленной на выход С 13-го года? Да, с 13 -го года. А вы, насколько мне известно, это было в 11 году. Смотрите, я все это время, 4 года, я платил аренду государству за эту землю, платил. Я хотел облагородить. Я не повредил ни одного дерева. Два дерева припадают на эту территорию, я сказал его пересадить. Я привез песок, щебень, хотел выложить плитки. Разрешение выдано. То есть, в принципе, мне никто не может помешать поставить там мал. Честно, я это просто человек вообще пережил. Это есть начало, которому дали разрешение, которое вообще не должны давать. Я три года хожу в исполком, мне трижды показали фигу, когда я сказала, что мне моим детям необходим участок. Понимаете? Но для мафов у вас всегда есть место. Потому вчера, что мафы это ваше бабло, которое идет вам в карман. И вам в том числе лично. Я не буду выбирать выражение. Вот чтобы это сейчас, это чтобы моему сыну получить участок, он идет в АТО. И не дай бог, что-то с ним случится. Я, сука, вас тут всех просто перестреляю. Говорят официально. Все, давайте, Продолжаем. Давайте, разговор. давайте на этом и закончим наш разговор. Нет, нет, Значит, нет, нет, нет. Я давайте поэтому Я не намерен выслушивать маты. Это поднимется на сессии, этот вопрос. Вы спрашиваете меня об этом. Угу. Я говорю о том, что я вынесу ваше обращение угу. на депутатскую комиссию, я принимаю решение про те, выносит это на сессию, и тогда буду разглянуть на сессию. Да.